Согра. Там озеро. За озером деревня. Скалки такие попадаются. Пихтушка хорошая. Можно всю ночь топиться у костра. Помаленьку я поднимаюсь. Ну, дальше забираться смысла нет. Я бы забрался бы, и все равно мне было надо вот туда спускаться. Да, и отсюда сейчас будет вид хороший. Вон туда пройдусь по старой дороге, и там побуду, посижу. Нашел я место. Вот. Там я потом на горочке сниму панораму. Вот. Тальничок. Вот. И сейчас я покажу, как я разжигаю костер из тальника. Ну, многие говорят, что плохие дрова, но для меня хорошие. Сейчас я маленько посижу, попью чаек и на заготовку дров. Чай из шиповника и чабрец. Вон, дров море. Тут можно целую ночь сидеть. Так, ну вот на вот это вот у меня ушло минут 10 с перерывом. Вот. Ну, пробуем разжечь костер из тальника. Кора, которую я на пороге, то есть на тропе, вот, подобрал. И вот она сейчас пригодится. Так. Будем использовать огниво. Вот. Как всегда, вата. Вот. И вперед. Так. Разгорайся. Так. Ложим приготовленные мелкие сучки.
снимается в реальном времени. Ждем. За сколько секунд или минут разгорится. Моментально вспыхивают. Так, ну начинаем покрупнее травишки класть. Подождем, пока разгорится. Еще кора осталась. Так, сейчас буду потолще дрова накладывать. Вот. Вот. И сейчас вот они махом разгораются. Так. Сейчас мы полминутки и как порох. Ух! Жар хороший. Упала. Ой, море сушняка. Ну, тальник, вот он сухой и такого красноватого оттенка. Вот дрова, вот они, дрова. Вот стоят дрова. Вот раз, два, три, четыре, пять, шесть. Так, ну вот такой вот у меня костер получился. Жаркий, яркий. Подойдем к костру с другой стороны и посмотрим, что костер ровный, яркий, пламя метровое и жара. Ну вот. Маленько подальше. Вот, подпось. Ну, надо чаек попить.
из термоса. Блин, я пожалел, что не взял котелок. Просто водички попить. Так, сейчас я покажу свой вариант костра колодцем. Это ножовочка. Вот мы прямо у костра. Так, ну тут я вот приготовил плацдарм. Тоненькие, потолще. Блин, чуть не упал. Смотрел я на других роликах, как разжигают костер типа колодца. И кладут типа вот так вот дрова. Так вот. Так. Ну вот таким вот путем выкладывают типа колодца. Вот. Ой. Ну типа вот так вот. Получился вот такой колодец. В общем, сюда в серединку кладут бересту, мелочь, поджигает. Пламя все больше, больше, больше. Прихватывает стенки колодца. Вот, и костер, в общем, растет. У меня другой вариант. Колодец не так. Так. Если мы берем потоньше, и я выкладываю вот так вот сплошняком. Вот. А другой снаряд тоже вот так вот я выкладываю сплошняком. Так, следующий пошел рядок. Вот. Так. Следующий. Так. Так. Тут уже покрупнее. Вот. Пошли дрова. Вот. Покрупнее. Так. Ну а тут потолще. Вот. Ну а сверху кладем еще потолще. Так. Самое главное, чтобы он у меня не покатился. Так.
Теперь берем кору, которая у меня осталась. Горячо. Ага. Так, сейчас она разгорится. И пихаем под самый низ. Так. Ждем. Ждем, пока разгорится. Так вот. Покажу свой низ. Вот. Там сейчас он маленькие сучки зацепится. Вот. И вот такого вот колодца плотность мадров вот больше. В общем, так. И смотрим. Смотрим. Блин. Телефон-то. Ой, жарище. Ну сколько? Ну минута прошла. Все. Ну это вот мой способ розжиг костра типа колодцем. Я маленько отошел, жара там невыносимая. Вот. И вот здесь вот я стою 1,5 метра. Тепло. И почему вот мне нравится тольник, от него очень большой жар. Все, вот он, колодец полыхает. Ну, потом, когда костер разгорелся, я вот кладу дрова в одном направлении. Панорама. Гора Синюха. Там он под низом село наше, озеро Куреево.
костер там. Красота. Ну, еще час, еще минут 10 посижу у костра и домой.